Автомобиль Ford приехал на ТО с неисправностью. Слышно, да, свист? Стоит свист. До этого меняли генератор. Там была обгонная муфта была сломана. Но владелец ездил к мастеру, который приговорил генератор. Поменяли генератор, выяснилось, что обгонная муфта. Ну да ладно. Сейчас стоит свист на холостом. Газу даешь, она как бы выравнивается. Свист идет оттуда, где-то здесь тоже. Сейчас так, помпу проверил, все нормально, ГУР нормально. Сейчас кондиционер поймаю. Попробовал вот тот подшипник. Вот там видно его. Вот этот вот. Попробовал его послушать, все нормально. Остался внизу вот там один. И кондиционер, подшипник. Слушаем, в общем. Слушать будем вот таким прибором. Далее будем менять ремень и подшипники сами. Делаем это. В общем, кондиционер нормально работает. Забираемся вниз. Здесь звук усиливается. Вот у нас подшипник натяжной крутится. Натяжника. Сам натяжник видно, вот он телепается. Здесь как бы на натяжнике, на самой вот в этой точке не слышно. Но здесь есть еще болт. Вот болт. На болт подложу инструмент диагностический. И слышу такой рубящий звук. Очень похоже на то, что этот подшипник уже просто-напросто подклинивает. Из этого ремень свистит, что сам ролик подклинивает. Но другого объяснения нету, потому что звук прямо отсюда сильный очень отражается. Ну, приступим, в общем, к замене ремня и смене подшипников. Чтобы добраться до ремня и роликов, вам придется снять пыльник. Вот такой пыльник. Крепится он на данный момент у меня на трех болтах. Раз, два. Должен быть здесь. Вот тот точно был болт. И здесь клипса, но она оборвана. Ну вот здесь еще одно отверстие есть. В общем, штук, наверное, получается 6 креплений. И должна быть, наверное, защита. Но я ее в данный момент здесь не вижу. Поэтому у нас только пыльник. Пыльник мы пока положим в стороночку. Вот. И посмотрим, что у нас там с роликом. В общем, посмотрим на то, как у нас установлен ремень. Вот. Так, генератор обвел. Натяжной обвел, паразитный внутри. Так, и пошел дальше. Обвел помпу, лег на ГУР, лег на кондиционер, захватил двигатель, шкив двигателя. Ну, в принципе, так понятно логически. Вот, все, снимаем его. Ну вот и первая неисправность найдена. Смотрите, натяжник плохо отрабатывает. На него смотрите, вот на это место. Видите, как его коребит. То есть он уже накрылся. Сам механизм натяжки накрылся. Вот он. Вот и все. Ну а ролики, соответственно, конечно, поменяем. Они здесь оба. 2 штучки. Вот они. Делаем это, снимаем. И будем заказывать уже сам натяжник. Сняли раздолбанный натяжник. Сняли также паразитный ролик. Видим здесь новый генератор. Давайте внимательно осмотрим. И что мы видим? Смотрите. Видите вот эту блестящую полосочку? Это место касания ремня. Видите вот этот вот налет? Это с ремешка летел материал, будем говорить. То есть край у нас почему-то снашивается здесь. Ну, шестерня коленвала я, конечно, не болтается она. Не должна болтаться. Есть вот это еще шестерня кондиционера.
Есть небольшой люфт, но он, я думаю, он допустимый. Кондиционер не снимался давно. Может быть, его нужно открутить немножко, стронуть сюда. Но суть такая. Может быть, эта крышка менялась, прокладка стоит толстая. Прокладка здесь действительно толстая, здесь герметик. Надо у владельца узнать, когда менялся ГРМ. Может быть, ее просто не дотянули или... Да там нереально толстая прокладка. Там очень толстая прокладка, посаженная на герметик. Может быть, конечно, так и должно быть, но почему тогда ремешок касается? Вот этой толщины прокладки как раз и не хватает на то, чтобы корпус был немножко ниже. Интересно, это в одном месте такое или там где-то еще что-то есть? Да нет, там вроде все нормально. Так, ну ладно. Опс. Но здесь у нас подшипник вшатанный. Это и так понятно, он трепался, ролик сам по себе. Так его сложно показать, но вот камера, если увидит такой, давайте вот так вот. Видно, да? Втулочка гуляет. Ну и здесь мне будет не показать, потому что нужно приложить какое-то усилие. Вот, просто заменим эту деталь и все. Он болтается. Это как бы не есть хорошо. Сейчас я его проверю на всякий случай, насколько он далеко у меня болтается. В общем, что мы будем делать? Ложимся под машину, смотрим. У нас здесь есть кондиционер, есть коленвал. Коленвал вряд ли у нас сюда прыгнул, туда провалился настолько. Давайте попробуем замочить, я уже это сделал, и открутить кондиционер и немножечко толкнуть его вперед, так сказать, оттолкнуться от лицевой части. Может быть, у нас это получится. Откручиваем его и толкаем вперед аккуратненько. И, наверное, снова фиксируем его. Болт, зараза. Эти открутились на кондиционере болты. 3 штуки. Пока не стронуть его с места. Думаю, уберу вот этот болт, провод здесь. Но вот он пошел, раздвигал его, погрел и замачивал. Вот. Хочу убрать сейчас хомут, чтобы провод освободить немножко. Начал закручиваться он. Чуть-чуть освобожу. А потом, чтобы не оборвать разъем, если он целый. Может быть, и менять его придется, но все-таки попробуем его снять. Вот как-то так. Крепко, зараза, застрял там. Но болт откручивается. Провод уже поднатянулся. Наверное, нужно убрать эту спираль. И снова, пока не открутится. Только сейчас увидел. Смотрите. Мокрый шов кондиционера. То, что я замачивал здесь, у меня вот напыл. Здесь тоже есть напыл. Туда. Но шов-то мокрый. Получается какая-то неисправность в кондиционере. Из-за этого задевает вот здесь ремень. Ну, получается как-то так. Ладно, поставим ремешки. Сейчас посмотрим, встал он или нет. Я протянул его. Здесь протянул, там как смог. Вот. Создается какое-то впечатление, что этот вал просто лежит ниже, чем нужно. Провалился, так сказать. Но я думаю, что это показывает вот такая засечка на корпусе. И это вот стружка резиновая, так сказать. Вот так вот. Вот такой вот интересный у нас тут случай. Слегка убрал с него грязь, песок, так более-менее пошкыркал. Кусков грязи на нем теперь нет. А болт у нас, конечно, имеет окисление. Окисление от дюраля.
Надо их счистить, сдуть и поставить на место его. Промываем от пыли и грязи рабочую поверхность по кругу. Ну, сейчас несу новый подшипник и будем ее устанавливать. Ролик. Это ролик натяжника. Возможно, ионный номер. И это паразитный ролик. Этот без чашки, просто ролик. Вот такой вот номерочек. Ну и, конечно, у нас есть ремень. 6-ручейковый. 6 ПК 2277. Установим это и посмотрим, что у нас будет дальше. В общем, было здесь вот так. Вот так. Вот снимаешь, там шайба. Эта шайба была сверху. Сейчас я камеру протру. Вот. Ставлю так. Вот видите, блестит вот здесь. Это солидол. Ну вот он, кусочек сверху. Смотрите, на этой штучке у меня тоже солидол. Она у меня здесь стоит, видимо, специально для этих целей. Но что не так-то? Видите, по кругу задевает. По кругу задевает. Получается, она либо просела, либо нужна ли она здесь вообще. Что она будет держать? Подшипник до того момента, пока он не выйдет из строя полностью, чтобы не лег, что ли. Блин. Ну, в общем, этой шайбы здесь мало, будет шум. Я уже ставил, крутил, происходит шум неприятный. Ролик задевает об эту пластину. Вот так вот. Слышно? Как бы хреново. Сейчас попробую с этим что-то сделать. Лью везде фиксатор резьбы. На этот болт лью. И также буду лить на эти два болта, которые сейчас просто замочены. Интересно, тут у нас много всяких интересных штуков. Получается, шайба у нас попадает вот сюда. А это сюда. Нашел, в общем, на диске, на которой снизу эллипсность. Там есть такой пупырышечка такая. И увидите, когда поднимете, на эту пупырышку положил более гнутую часть. И теперь уже как бы такого нету. Сейчас помажу это фиксатором резьбы. Наверное, схожу сначала, обдую эти болты и обработаю обезжиривателем. Потом будем мазать и ставить. Мне не трудно, я покажу. Ну, думаю, включусь. Смотрите, интересный момент. Было это все вот так вот, слипшись. Там есть втулка. Это оно и понятно. А теперь давайте попробуем поставить вот это сюда хозяйство. Смотрите. Она по диаметру туда не заходит, эта шайба. И получается, она очень плохо фиксирует край. Вот видно, край намят на ней уже. Ну, просто должно быть, как мне кажется, наверное, вот так. Попробуем-ка мы это собрать вот так. И что получается? Получается, здесь болт, у нас сплошная шайба, то есть прижимная. Ну и там не должно ничего тереться, так сказать. Вот так вот. Тереться там ничего не будет, потому что там есть эта шайба, имеет определенную форму в виде закругления. Все устанавливаем, в общем, стоп-резьбу мажем и на место. Именно для такого случая очень удобный ключ. Сейчас покажу.
Вообще прям пригодился тут со всей силы. Пальцами не идет, тяжело. Головка туда просто не лезет. Если сделаете вот так, то будет проще. Вот. Ремешок я погрел немножко феном. Видите? Получается, там 2 ручейковых. Здесь обводной ролик для того, чтобы оттянуть ролик, ремень от выпуклости, так сказать, опоры. И там она обхватывает, и об помпу упирается. Осталось только его поставить на коленчатый вал. Сейчас будем натягивать подшипник и поставим его на коленчатый вал. Ну что, поставили ремень. Во время установки ремня не забываем протянуть вот этот подшипник. Болт этого подшипника. Вот, натяжного. Давайте посмотрим, что у нас получилось. Смотрите, вон какой зазор получился. Видно, да? Я считаю, что это успех. Я думаю, что это успех. Теперь этого звука неприятного не будет на этой машине. Если, конечно, не умер кондиционер. И ниже уже, конечно, валу некуда падать, наверное. Может, и не умер он. Но суть в том, что он был глубоко засажен. В этом была причина этого звука. Я сейчас почищу этот провод. Вот этот провод. Ну и установлю, сделаю хорошую массу. Здесь, как обычно, краска. И буду сворачиваться здесь, заводить автомобиль. Слушать. Вот так работает машина после того, как устранили неисправность. Никакого свиста нет. Все как бы нормально. Ну, вроде бы. Ремень работает без свиста. Смотрите, какой большой зазор. Вот так вот. Ну что, остается поработать с массами. И вон еще одна. Тут и снять аккумулятор нужно будет. Там есть масса. Как-то так. Едем дальше. В принципе, здесь победа. Я думаю, дальше снимать нету смысла. Как я буду обслуживать электрическую часть автомобиля. Вот. Для тех, кто понял, о чем речь. Это у нас автомобиль Ford. Ford Escape. Такой вот Ford у нас. Меняли здесь ремень дополнительного оборудования. Вот, в общем-то, наверное, те вещи, с которыми вы встретитесь при этом ремонте. Небольшие трудности. Возможная помощь вы найдете в моем этом видео и в других видео по другим автомобилям и осуществлении других ремонтов. Ребят, не забываем ставить палец вверх для тех, кто понял, о чем речь. Для тех, кто не понял, просто уходите с канала и все. Этот канал технический. Я никому не пытаюсь угождать здесь. Я просто показываю, освещаю некоторые ремонты. Также это интересно бывает владельцам иногда подобных автомобилей. Все, мы продолжаем. До встречи в следующих видео.